Всем привет, дорогие друзья, с вами Гафеденли. Сегодня мы с вами играем в Чернобыль в Майнкрафте. И давайте я сегодня... Смотрите, что у меня здесь есть. F3. Сегодня я схожу куда-нибудь в ту сторону или в ту сторону. Узнаю, что там у нас творится. Давайте сейчас сходим. Мне надо взять быстренько стейки и положить сюда арбузики. Этот мусор тоже положим. Все, давайте сходим теперь туда. Я, получается, пойду туда, в ту сторону. Узнаем, что у меня вообще творится за домом. Поэтому погнали, сходим. Здесь остановка какая-то, или что это вообще стоит? Будка, наверное. Смотрите. Это что? Это упавший самолет свежий. Он еще горит. Но я когда прилетел, я не слышал никаких грохотов. Это наш самолет. Это будущее время нашего самолета. У нас сейчас такие самолеты строят. Что он здесь делает? Скорее всего, упал. Ну а как? Какого фига он здесь вообще пролетал? Как он здесь очутился? Все это странно. Сундук. Здесь хоть полезные вещи есть. Все возьмем. Вот это странно. О, кошмар. Крыло. Это задница самолета. Пец, что здесь только происходило? Давайте здесь добудем все доски, значит. Потому что здесь огни все. Капец. Видимо, он свежий еще. Ну, получается, есть кто-то живых, раз трупов не видно вовсе. Это мы еще все узнаем. Я здесь добуду дерево, которое он прокинул. Можно было все лучше изучить. Да, это вообще кошмар. Ведь он же не просто так сюда упал. Это же понятно. Да, конечно. Без понятия, откуда он тут. Дерево я добуду, оно мне еще понадобится. Там по дому. Собираюсь что-то сделать у себя дома. И возьму, наверное, части самолета. Скорее всего. Здесь надо прибраться, чтобы здесь было все лучше видно. Давайте на всякий случай съедим яблоко, чтобы не заразиться радиацией. Если он здесь пролетал, получается, здесь не так далеко и есть какой-нибудь аэропорт. Кстати, видите вон ту штуку? В следующей серии пойдем туда. Получается, пролетал какой-то самолет, и тут недалеко есть аэропорт. Возможно, через Чернобыль он пролетел, и там было бы что-то. Но смысл ему тут пролетать, если это запрещенная зона? Ядерная и опасная. Тут еще какой-то дом. Сундук. Ай, он пустой. Заберем. Дерево здесь уже росло. Давайте камень добудем. Немного. Так, у меня еще, в принципе, есть время.
что не заразиться радиацией. Как эффекты кончатся, то я смогу заразиться. Вот так вот. Получается. Туда потом сходим. Ну вот такой вот я нашел самолет. Выживших здесь нашел, но нашел. Ага, такое. Вот я уже возвращаюсь домой. У меня дома стало прохладно, эффекты уже все равно пропадают. Окошки закроем. Надо что-нибудь пожарить, чтобы у меня было тепло дома. А что можно пожарить здесь? Можно булыжник пожарить. Точно, можно же булыжник готовить его. Все, давайте тепло засунем. Есть 14, 15. Все, здесь тепло вырабатывается. И здесь тепло. Все, здесь тепло вырабатывается. Ух. Ну, вот так вот, ребят. Поживаю здесь. Булыжник здесь получается камень. Потом я хочу сделать где-нибудь, наверное, вот здесь проход. Или вот здесь вот где-нибудь в коридоре проход. И убольшествовать здание. Я еще хотел себе прокачать вот это место. Давайте покормим мою эту. Все, сиди там. Улучшить вот эту штуку, где там загончики, всякое такое будет у меня здесь. Так, эффект у меня есть еще. Время, в принципе, есть. Чтобы не заразиться радиацией. Еще эффект действует. Давайте что мы возьмем? Нам нужна крафт. Давайте выкинем сейчас лишние штучки. Лишние вещи. Они мне пока не понадобятся. Эти 2 сундука у меня же еще есть. Давайте построим ступени. 4 штуки. Ой, здесь кладовка есть. А это хорошо, здесь кладовка есть. Ребят, давайте даже сейчас не будем заниматься. Я хочу построить кладовку себе. Нормальную. Более-менее. Давайте тогда начнем. Скрафтим лестницы. Не вот такие лестницы, а на палках. Пару штучек скрафтим сейчас. Так, как у нас крафтится? Я уже не совсем помню. Да, вот так вот у нас крафтятся лестницы. Так, где здесь можно будет залезть? Вот здесь вот. Так, эта штука мешает. Вау! А можем крышу больше потом сделать. Здесь даже дырки где-то есть. Давайте сейчас вернем, как было. И лестницы поставим чуть ближе, чтобы можно было прям подняться. Давайте поставим сейчас. Вот, ребята, я здесь сделал дырочку. Давайте поставим аккуратно лестницы. Вот. Вот так вот сойдет. Будем теперь подниматься вот так вот. Заходить на кладовку. Здесь давайте даже сделаем где-то окошки. Надо будет поставить люк, чтобы не заходила ко мне в дом радиация. И надо съесть яблоко. А то еще заразимся. Нам это абсолютно не надо. Вот так вот делается люк. А, нет, у меня в сундуке есть люк. Мне не надо. Не туда поставил. Блин, мне сейчас опять эти ставить надо. Печь. Потому что, ё-моё.
Не, радиация в дом зашла, да? В принципе, здесь даже еще выносится тепло, поэтому все равно на всякий случай сделаем. Поставим, чтобы прогрелась и уничтожила здесь радиацию, которая попала в дом. Здесь я предлагаю вообще сделать по-другому. Так. Здесь у нас поломанные части. Есть еще поломанные части у нас в доме? Нет, вроде как нет. Все, ставим теперь нормально, ровно. Кстати, как вы думаете, как мне назвать свою свинью? То есть, какое имя ей придумать? Потому что она там сидит. Я даже не знаю. Вот так вот поставим. Но я здесь хочу, чтобы окошко были. Ну, или как кладовка где будет. Потом, если что, окна поставим. Здесь еще надо будет найти песок. Так, здесь я все починил. Вот так вот делаем. И давайте... У меня факела есть там. Сейчас возьмем. Да, надо будет потом поставить печку, чтобы там радиация тоже вся ушла. Так, факела. На 2 минуты у меня еще есть. Сейчас только поставим факела. Поставим это вот тут в бочке. Там лежать у меня будет. Давайте вот сюда еду все пихнем. Все, здесь у нас еда будет лежать. Надо взять печь. Печка. Вот. Давайте, зачем мне столько печек? Возьмем одну печку. Ну вот булыжник. Так, здесь уже все. Здесь уже печь стоит. Печку давайте поставим вот сюда. Вот тихо. Все. Все, здесь не будет больше радиации. Вся радиация будет выходить туда наружу. И да, надо свинку будет занести сейчас в дом. Как-нибудь. Потому что там у нее тоже может быть радиация. Кто его знает, может она уже радиоактивная. Так, морковка у меня на 2-м. В принципе, здесь можем оставить люк открытым уже. Так, время у меня еще есть, поэтому давай... 50 секунд. Свинка, давай быстрее. Свинка. Пошли. Пока у меня не закончилось. Давай, давай, заходи. Иди сюда. Куда ты убегаешь? Пошли, пошли, пошли. Секунд, ладно, съедим. Заходи давай. Как тебе тяжело через эти двери-то проходить? Заходи. Это последняя морковка, я тебе ее не дам. Потому что морковки у нас больше нет. Надо будет ее посадить. Посадить ее куда-нибудь. Земля у меня, в принципе, есть. Она в окно смотрит, ладно.
Ну что ж, ребят, думаю, уже с грядкой и все остальное уже в следующей серии. Спасибо, кто смотрел меня. Ставь лайк, подписывайся. Всем удачи и всем пока-пока.